Как выбрать первый прибыльный товар и не прогореть? Поговорим про 5 золотых правил. Сегодняшняя тема, скорее всего, наверное, самая желанная для всех новичков. И вы все хотите услышать ответ от профессионального практика с 8-летним опытом. Давайте расскажу свои мысли и те правила, которыми руководствуюсь лично я и моя команда при выборе товара. Первое, что хочу подметить, это то, что вообще успех в товарном бизнесе, наверное, на 80% зависит от правильности выбранного товара. Остальные же 20 это настройка рекламы, насколько хорошо вы ее настроите. Успешного товарщика от неуспешного отличает исключительно один фактор, да, одна навычка, да, один навык, то, насколько хорошо вы можете выбирать товар для продажи, потому что товаров для продажи миллионы. Все, что вы видите вокруг вас, где бы вы сейчас ни были, на улице, в машине, дома, на природе и так дальше, все вокруг вас – это следствие товарного бизнеса, это все товары. Браслеты, часы, ноутбук, телефон, одежда, стол этот, камера, свет, все, что вы там видите вокруг меня – это тоже следствие товарного бизнеса, это все кем-то продается и кем-то на этом зарабатывается, кто-то это покупает и кто-то тратит бабки. На какой стране будете вы решать только вам вы же должны понимать что так как товарный бизнес это ну такая достаточно огромная обширная ниша да есть много разных источников продажи да кто-то продает через google кто-то через инсташоп кто-то через пром кто-то через розетку кто-то через там вайбер группы через шафа через Эпицентр, там да то есть есть офлайн точки то есть очень много разных направлений где можно Делать реализацию товара, конкретно я, эксперт, моя команда, и я все-таки для новичков пропагандирую очень сильно это направление. Это продажа через одностраничные сайты, то есть продажа товаров через лендинги. То есть, лендинг это сейчас где-то здесь примеры вылетят. Это сайт, который э, имеет только один товар с монотоваром. То есть, там нету корзин, там нету вкладок, там нету никакого ассортимента. Вот целый сайт одна страничка, когда вы листаете просто вниз, и все посвящено одному товару. Это. Ну, дает очень много там, преимуществ продажу и если мы говорим конкретно про это я могу позиционироваться экспертом только в этом и доносить вам экспертную экспертный контент только в этом направлении поэтому есть некие правила которые обязательны для выполнения чтобы э, вероятность до да, вот этого успешного запуска что первый товар который вы запустите в рекламу чтобы он принес вам прибыль а не убытки есть определенные правила да, которые надо выполнять вот э, ну, и, и среди вот этих миллионов товаров, да, надо же выбрать там 1, 2, 3, 10, и есть определенные критерии, да, выбора вот этого всего, вот, потому что не все хорошо продается через одностраничный сайт. Автомобиль, допустим, это тоже товар, да, но его продавать через одностраничный сайт, через Facebook, через Instagram, ну, чуть-чуть кринжовенько, чуть не то, там точно не будет продаж, да, то есть одностраничные сайты больше придуманы для масс-маркета, для более дешевых товаров, вот мы, собственно, в эту нишу и бьем. Давайте перейдем непосредственно к правилам. Первое правило это товар должен быть э, мелкогабаритным то есть он не должен много весить и быть больших в объемах почему это важно потому что логистика будет очень дорогая то есть доставка от вас либо со склада либо от поставщика до клиента будет забирать огромную часть маржи и если человек до да, клиент ваш откажется по какой-то из причин ему качество не понравится то вы будете огромную часть денег тратить на оплату доставки, да, потому что если человек отказывается, сумма за доставку, за возврат падает на вас, то есть вы ее оплачиваете. И оно будет очень больно и неприятно, да, особенно когда эта сумма там в два-три раза выше, чем за обычные товары, маленькие и не очень тяжелые, да, конечно же, оно будет бить больно по бюджету и по карману. Второй пункт – это простота и понятность да, этого товара. То есть не надо запускать какие-то товары, которые там китайцы придумали 10 в одном, 20 в одном, 40 в одном есть, да, непонятно вообще, зачем они, для чего они, для кого они, то есть для супер какой-то узкой аудитории, которые поймут, там, я не знаю, 20 человек со всего мира или со всей, со всей Украины, поймут, для кого это и что это за товар, то есть такого не надо, то есть вы должны уходить в масс-маркет, то есть в широкую целевую аудиторию, да, то есть вы не должны продавать книгу, как надо рисовать джабу, да, допустим, вы должны продавать там блендеры, фены, обувь, трусы, носки, шорты, футболки, и то, что, да, этот товар должен быть понятный человеку, потому что если он будет какой-то сложный, его даже в рекламе продать очень тяжело, то есть донести мысль человеку, что это за товар, какую он боль у него закроет, как им пользоваться, как его установить, подключить и так дальше. Вот это все, это очень тяжело. Человек, скорее всего, если он не прям супер такой качественный, э, горячий покупатель, да, что он прям искал, искал этот товар, да, он конечно же купит. Третий из всех, наверное, я все-таки выделю самый важный пункт, самое важное правило, это то, что товар должен закрывать боль. У покупателя должна быть понятная ценность товара, какую ценность, какое решение от это приобретения этого товара да, закроют у него, у него что-то болит, он купит этот товар, и у него это больше болеть не будет. Один из примеров таких товаров, да, это виниры. Да, накладные виниры. Мы в 2019 году их продавали. Просто чтобы вам было понятно, я сейчас где-то вставлю тоже здесь, на монтаже, вставим пример этого товара. Там даже видео, возможно, вставим люди, у которых плохие зубы. Да, они не могут себе позволить стоматологию или стоматологию вот, сделать, потому что это очень дорого. Да. Они понимают, что у них проблема, это кривые, гнилые зубы, они не могут искренне улыбнуться и так дальше. Вот мы продавали такие накладные виниры. Вот это товар, который мы продавали на миллионы. Чтобы вы понимали, люди даже мемчики начали снимать. То есть уже пошла такая народная творчесть, где люди покупали этот товар и снимали видосики. То есть вот такое вот оно прям продавалось массово. Их товаров на самом деле много. Да. Это просто любую Нишу можно взять. Для рыбалки это одни товары, для владельцев котов, собак это еще какие-то товары. То есть люди знают, что у них болит. Вы сами по себе знаете, если вы чем-то увлекаетесь, у вас есть какое-то хобби, вам что-то нравится, да, вы знаете, что вас здесь бесит. И вы как-то этот момент решили для себя. Вот таких людей, у которых так же само бесит, как и вас, и они не нашли еще решения. Их там тысячи, десятки тысяч. Это все ваши потенциальные люди. Вам просто надо предложить решение, найти вот этот товар, показать на него рекламу, дать в массы. Все. Четвертое золотое правило, это, конечно же, ваша наценка на товаре, ваша маржа. Если маржинальность на товаре маленькая, она не будет покрывать ваши растраты на рекламу, на сервисы, на незаборы и так дальше. То есть вы даже если будете делать продажи, то скорее всего в конце месяца увидите ноль в кармане, потому что у вас банальное привлечение клиента стоит дороже чем ваша наценка. Минимальная рекомендованная маржа лично от меня для новичков это 250 гривен. То есть вы, если покупаете у поставщика за 400, минимум за 650 вы должны продавать, а то и больше. Это самая нижняя ограниченная цена. Что бы вы ни делали, как бы вы ни извращались, как бы вы классно не настаивали рекламу, какой бы у вас там сайт не был и так дальше, если у вас плохая маржа, низкая маржа, вы не сможете нормально зарабатывать, если вы новичок. Конечно же, если вы более опытный игрок, да, там можно уже придумать вариации, там можно подключать колл-центр, который будет делать до продажи, да, от себя. Вы сами можете делать цепочку до продаж для повышения среднего чека. Вы можете больше денег в рекламу давать, то есть за счет объема зарабатывать, не за счет трех 4 штучек, да, продаж в день, а за счет того, что вы будете там 100-200 единиц продавать, да, то у вас на финале будет красивая цифра. Но когда у вас там маленький бюджет, маленькая маржа и продавать там три единицы товара с, с накруткой в 50 гривен, ну это типа неинтересно, это не бизнес, там зарабатывать 200 гривен в день, ну такое. Да, я вам показывал э, уже неоднократно в, в предыдущих, там еще и в будущих будет видео, да, результаты, да, кейсы наших студентов, сколько они зарабатывают. И чистыми был заработок 3700. То есть вот такие вот даже кейсы есть, то есть 140% окупаемость, 140, это безумно большие цифры, поверьте, вот там очень много товаров, да, и мы всем пропускаем товары, потому что у нас есть домашнее здание, и студенты выполняют домашнее задание, мы пропускаем только те товары, которые э, выполнены по всем критериям, то есть и маржинальность, это один из критериев, то есть если маржа на товаре это меньше, чем 253, мы его не пропускаем, и вы видели результаты, да, то есть все результаты по нашим рекомендациям сделаны по выбору товара. Важно здесь сколько вы заработали не сколько вы отправок сделали да вы же тоже не хотите просто выполнять работу за которую потом не будет никакого вознаграждения вы же делаете отправки для того чтобы потом заработать что-то вот поэтому этот критерий очень важен последнее пятое золотое правило это не запускайте рекламу вообще не выбирайте не смотрите в сторону банальных товаров что такое банальные товары это те товары которые лежат вот прям на поверхности то есть вам не надо никакие видео смотреть никакое обучение проходить чтобы понять что эти товары продаются, знаете, это когда выходишь на улицу. К любому абсолютно прохожему подходишь и, и спрашиваешь, что сейчас продается. И вам называют там 5-6 товаров. Вот туда залазить просто запрещено там гиперконкуренция. Вам там будет невозможно что-то продавать, потому что будет либо выпадать с наличия, либо будет демпинговать цену то есть очень сильно снижать маржинальность, либо вам будет спамить заявками липовыми. Да, то есть, вы будете звонить, а человек будет говорить: я ничего не заказывал, либо номера будут недоступны, и так дальше. За счет огромнейшей конкуренции у вас просто будет цена за заказ очень очень дорогая. То есть конкуренция в товарном бизнесе есть, но она есть не во всей нише, а в конкретных товарах. Чем этот товар банальней, тем больше конкуренции. Когда на поиск товара тратится 5 минут, а не несколько часов, вот туда вы же понимаете, что лезут абсолютно все. Вы можете в любой магазин, вы когда идете, в любом абсолютно. Э в конец ставят самые свежие продукты, да, наперед ставят то, что срок годности уже подходит до да, концу, чтобы его быстрее забрали, да, иногда еще скидочку туда дают. А вот там сзади стоит э, самое свежее, самое хереное, да, вот так же самое. Вам надо туда руку запустить, там чуть-чуть больше времени поискать товары, другие сервисы подключить разные, не только бесплатные способы, да, использовать, а и платные, потому что вы должны понимать, что бесплатные способы используют а, абсолютно все бесплатные способы тоже можно использовать и классный результат получать но надо намного больше времени потратить потому что таких же самых как вы сотни а может и тысячи людей и вот вы их перебьете только временем то ли только более тщательной работу работой и подбором товаров вот банальные товары ну что вам так примеры навести в летний период это всякие мангалы гамаки антимоскитные сетки антимоскитные таблетки антимоскитные лампы вентиляторы э, всевозможные до да, маленькие большие Дальше это кондиционеры, вот это все, да, это сразу то, что вот каждый человек знает, что это продается зимой. Это термосы, это термобелье, это елки, это гирлянды. Да, это все то, что человек любой скажет, что это продается, и туда просто невероятное количество людей заходит. Да, там можно заработать, но там зарабатывают толковые уже опытные эксперты, у которых есть большие бюджеты, у которых есть большие команды, у которых простроена цепочка до продаж. То есть они даже на основном товаре могут не зарабатывать, а за счет дополнительных товаров, за счет того, что средний чек выше, они могут так зарабатывать. У них грамотные колл-центры, у них классные скрытый продаж. То есть они знают, как выжимать с этого много денег, да. Когда вы новичок с небольшим бюджетом, конечно же, вы так будете тыкаться, мыкаться, но никуда никакой прибыли вы не заработаете. Поэтому, да, вот эти все моменты надо, конечно же, анализировать грамотно, понимать, как это все делать, как-то сопоставить, чтобы оно работало. Если у вас заинтересовала эта тема, если у вас остались какие-либо вопросы, сформируйте их, оставляйте заявочку, мой специалист моей команды выйдет, отвечает вам и даст вам классную консультацию. Это совершенно бесплатно, позадаете ему вопросы, получите грамотные ответы и будем вас, конечно же, ждать у нас на обучении. С удовольствием вам передам вот эту всю огромнейшую базу своих знаний, то, что помогает нам зарабатывать на этом направлении. То, что я вам сейчас там в этом видео, либо в каком-то другом видео, да, мы тоже записываем много видео, то, что я говорю, это там даже не один процент от того, что, ну, реально работает и то, что реально приносит, да, то есть если все, конечно, посовмещать, то оно, конечно же, там, соберет какую-то базу, но Поставщики проверенные, проверенные эксперты, подрядчики, которые вам скопируют сайт, обзвонят ваших клиентов, сделают креативы, создадут сайт, который будет отправлять ваши товары и так дальше. Вот это все, да, этого, ну, конечно же, нет, это только у нас на обучении. Публичное пространство я никогда ни при каких условиях не дам, да, потому что за это было потрачено очень много и средств, и денег, и опыта, и пота, и крови и так дальше, как говорится. Поэтому с удовольствием разбирайтесь в, эти, в этой теме, вот. Приходите, спрашивайте, задавайте вопросы, мы с удовольствием вам поможем. До встречи!